В моем окне на весь квартал обводный царствует канал. Ломовики, как падишахи, коня запутав медью блях, идут, закутаны в рубахи, с нелепой важностью нерях. Вокруг пивные встали в ряд, ломовики в пивных сидят, и в окнах конских морд толпа глядит, мотаясь у столба. И в окна конских морд собор глядит, поставленный в упор. А там, за ним, за морд собором, течет толпа на полверсты. Кричат слепцы блестящим хором, стальные вытянув персты. Маклак штаны на воздух мечет, ладонью бьет, поет, как кречет. Маклак, владыка всех штанов, ему подвластен хор миров. Ему подвластно толп движение, толпу томит штанов круженье. И вот она, забывши честь, стоит, не в силах глаз отвесть. Вся прелесть и изнеможенье. Кричи, маклак, свисти уродам, мечи штаны под облака. Но перед сомкнутым народом иная движется река. Один сапог несет на блюде, другой поет хвалу Иуде, а третий грозен и румян в кастрюлю бьет, как в барабан, и нету сил держаться более. Толпа в плену, толпа в неволе, толпа лунатиком идет, ладони вытянув вперед, а в круг черны завода в замке, высок под облаком гудок, и вот опять идут мустанги на колоннаде пышных ног. И воют жалобно телеги, и плещет взорванная грязь, и над каналом спят калеки, к пустым бутылкам прислонясь. В моем окне на весь квартал обводный царствует канал. Спасибо огромное.